Стихотворение на конкурс. Дети читают стихи. Читает Малыгина Софья, 10 лет. Александр Сергеевич Пушкин, «Зимняя дорога». Сквозь волнистые туманы пробирается луна. На печальные поляны лет печально свет она. По дороге зимней, скучной, тройка борзая бежит. Колокольчик однозвучный, утомительно гремит. Что-то слышится родное в доме песни химщика. То разгули удалое, то сердечная тоска. Ни огня, ни черной хаты, глушь и снег. Навстречу мне только версты полосаты попадаются огнем.